не делаются визуализации. Храню все у себя все в голове. Все, что есть в наличии сейчас по скидкам, мы находим в магазинах и делаем с этого ремонт. у меня на YouTube канале, я показываю видео обзоры наших квартир, которые мы делаем под инвестицию конечно, эта квартира у нас чуть-чуть зависла в связи с сложившимися обстоятельствами в Украине но ничего страшного все это быстро скоро закончится и я уверена, мы ее продадим и еще хорошо заработаем я переснимаю это видео, потому что прошлое видео я снимала еще в начале года и мне оно не понравилось, как мы его сняли и теперь уже конец этого года заново переснимаю Окей, okay. uh, чтобы долго не рассказывать Говорю, uh, эта квартира у нас находится на Печерске uh, Город Киев uh, Метраж этой квартиры у нас 70, брешу, 65 квадратных метров uh, Здесь мы выполнили ремонт еще в прошлом году uh, Наверное, закончили в начале этого года, 2022 -го. И uh, выставлена она у нас на продажу по себестоимости ремонта приблизительно плюс-минус, честно не буду врать, но где-то в районе от 40 до 45 тысяч долларов вышел весь ремонт на эту квартиру. Сегодня я вам покажу, где что у нас получилось. Так что, let's go! Мы находимся в коридоре. Коридор у нас на данный момент где-то порядка 4 квадратных метров. Изначально эта квартира покупалась очень похожая на все остальные квартиры, которые у нас были на веже. Смотрите, у нас было 4 или 5 типовых квартир, и мы их делали в разных стилях. И я просила эту квартиру купить аналогично похожую. Но так случилось, что человек, который меня сейчас снимает, вместо Сережи другой человек меня снимает, который покупал эту квартиру, не досмотрел. И когда я зашла в первый раз в эти апартаменты... Открывшие дверь у нас появилась вот тут колонна. Хотя в предыдущих квартирах у нас этой, эта колонна была смещена или влево или вправо, то есть она не была прямо напротив входа. И это все поменяло, поменяло полностью конфигурацию всей квартиры. И поэтому она полностью не похожа на те ремонты, на те планировки, которые мы делали до. Окей, начинаю показывать. Здесь у нас появилась гардеробная. Кстати, в этой квартире две огромных гардеробных. Но это поменьше, там будет вообще огромное. А, опять же, с нашими перегрузками любимыми, которые мы любим заказывать. Не все мягенькие на доводчиках. Ну, здесь стандартная гардеробная, тут у нас все электрощитки. И, как я говорю по-богатому, щиток для LED-подсветки, для плашков. Так, давайте мы начнем с того, что еще раз. Раньше это был большой, огромный open space с одной колонной на входе. Эту колонну мы обыграли и э, вставили, грубо говоря, вот в такой вот шкаф. Э, дальше у нас идет продолжение. Это холодильник и морозильная камера. Э, посмотрите, какая у нас получилась большая, ну для 65 квадратных метров, реально большая П-образная кухня. В этой квартире, так как 13 этаж, у нас не хватало одного вентканала. Э, получается, это первый, второй и третий вент канал. В связи с этим была предусмотрена э, такая ниша. Мы не стали ее зашивать гипсокартоном, чтобы сравнивать и добавить э, просто как бы остров кухню опять же, терять место. Э, и плюс еще в целях э, экономии столешницы, так как столешница на 600 от столешницы на 900 отличается в два раза в цене. Мы решили сюда просто встроить вот такой вот шкаф. Э, с той стороны, он э, сделан с полочками. Для вина, либо для каких-то декораций. А с этой стороны мы поставили стеклянные фасады. Это очень прикольно получилось. Мы этот шкаф подчеркнули тем винным шкафом, который у нас появился напротив. По дизайну вышло вот так. Еще раз, я, может кто знает, может кто не знает, мои дизайны не всегда, не всегда, а скорее всего, я бы сказала, пока никогда. Не делаются визуализации Почему? Потому что я храню все, у себя все в голове Мы делаем только планировку А дизайн я уже делаю по ходу э, пьесы Так как мы делаем очень быстро ремонт У нас нет 2-3 месяца на раз, разработку визуализации, дизайна и всего остального Все, что есть в наличии сейчас по скидкам Мы находим в магазинах И делаем с этого ремонт Так как ремонт под инвестицию, еще раз повторюсь Итак Фартук, видите, у нас очень открытый белый эта плитка больше, чем стандартная, чем обычная, которую мы заказываем. Она 1500 на 600 или на 700, скорее всего, на 700. А стандарт 1200 на 600. Ее я заказывала через агромат. Опять же, если вы у нас будете заказывать ремонты, у нас есть складские программы, которые... Ребята работают с нами, у нас даже цены более интересные, чем вы можете даже по граммати купить с дизайнером, со скидками, с менеджером, с кем угодно. Реально дешевле. Итак, раковина с нержавейки, с таким вот переключением на душ или обычное. А, я в прошлом видео, кстати, рассказывала про эту смешную историю о том, насколько я блондинка. У нас в жизни в моей, да, в этом году появились вот такие вот дозаторы. До этого никто их не ставил. Только вот недорогие э, раковины, как лиц, и еще там есть определенные э, выпускают эту продукцию, и они уже сразу э, делают э, дополнительные дозаторы к этим раковинам. Это все стоит недорого, потому что раньше это можно было найти только в дорогих коллекциях. Короче, появились эти дозаторы. И я вот думала. Сейчас я вам покажу, Вадик. Только не смейся, сейчас я это буду показывать. И в прошлом видео это тоже показывала. Получается, сама колбочка находится вот там, сейчас я ее откручу, вот, видите, сюда наливается жидкость моющая и, естественно, вставляется и вы ей пользуетесь. Ну, я так думала, ну, короче, гениальный идиот, смотрите, на самом деле, я думаю, блин, насколько неудобно придумали, открутить-то ее еще можно, а прикрутить, ну, ладно, я потом залезу, не буду сейчас залазить, прикручу, но... Ребят, только я могла такого догадаться. Все намного проще. Оно просто тут достается, вот туда заливается жидкость и просто вот так сверху закрывается. Все. Под раковину не обязательно лазить. Ладно, это я потом припрощу. И вот эта столешница у нас, она кажется, что это камень. Но это не камень. Это ДСП, которая также продается на Вияре. Это хорошая ДСП от «Арпы» коллекцию я оставлю в конце видео. Это не в конце, а в теме к видео. Там найдете все материалы, которые использовались у нас в квартире. Также по фасадам. Фасад у нас пленка. Корпуса у нас все мебели ДСП. А кое-где есть фасады тоже ДСП. Но ну, вот эта пленка. Тут у нас встроенная техника нож. Вот ты любишь, Глент. Что ты хочешь? Ты ключи забыл? А снизу у нас фасады серые, вверх у нас белый, фасады у нас пленка. Тут мы встроили посудомойку на 450, это узкая. Кстати, у нас вся техника в этой квартире Bosch. если вы ее захотите купить, вы не прогадаете. Техника реально хорошая, а с таким дефицитом техники, который сейчас есть в Украине, то у нас техника the best. Of. А полочки, которые под островом. С этой стороны у нас полочки под кастрюли или под вилки-ложки. Тут даже положили, чтобы уже не напрягались, даже купили лотки. И снизу у нас все на кушах, открываются тоже ящики для посуды. Окей, тут я показала. Хочу вас попросить, если вам понравилась конфигурация, это, кстати, одна из моих любимых кухонь, которые у нас получились за все ремонты, мне нравится эргономика, очень удобно. Обратите внимание, что тут можно готовить куча мест для готовки. Все ничего не мешает. И по эту сторону у нас а, холодильник, духовка и микроволновка. Мне кажется, вот такой квадратик, на котором, даже если к вам придут друзья, то вы можете несколько человек бегать по кухне, и никто никому не будет мешать. Окей, а, давайте перейдем дальше в гостиную. А, диванчики. Диванчики, которые мы заказываем, а, делаются всегда на индивидуальный заказ по нашим размерам, по нашему дизайну. Ткани я выбираю сама. Эта ткань у нас от Дивотекса. Эм, дайте вспомнить, не вспомню. Короче, добавлю в описание к видео. Очень хорошая. Эм, цвет синий. Мы ее также сделали и в спальне. Диван раскладной, но я сейчас судьбу испытывать не буду его раскладывать. Поверьте на слово. Вот. А напротив ТВ-тумба. Тоже там ящики открываются. Окей, сейчас покажу вам еще спальню с гардероб, а еще санузел. Боже. Вроде бы малень... небольшая квартира, так долго я рассказывала. Ну, кровать. Наверное, это, я бы сказала, самое большое изголовье, которое мы делали вообще в истории наших ремонтов. Оно начинается от начала стены и заканчивается в конце. Мне кажется, что это в районе 5. Пяти... Ну ладно, 4-5 погонных метров реально. Кровати мы тоже изготавливаем у нашего производителя под мои дизайны. Ткань тоже такая же, как и на диванчике. Видите, оно все похоже. Ну что, кровать с подъемным механизмом. Ничего такого интересного тут нету. Давайте покажу самое большое. Это гардеробная в этой квартире и санузел. Гардеробная опять же закрывается у нас вот такой вот стеклянной перегородкой. Она с алюминия. Я в предыдущих видео ставила, пыталась ставить металлические. Сразу скажу, в интерьер квартир металлические ставить нельзя, если это не глухая конструкция, которая не ездит. Если это глухая с дверью, окей, может быть. Но если вот раздвижная перегородка, ее очень тяжело передвигать, поэтому всегда ставьте алюминиевую. И а, покажу вам гардеробную, которая у нас реально получилась большая. А, тут где-то порядка 4, нет, где-то 3 метра на 2,5 глубиной. И под гладилку, и просто полки, и антресоли, тут под длинную одежду, здесь под короткую. Все у нас с подсветкой. Выдвижные маленькие, видите, шкафчики такие шутляточки. Это вообще кайф для женщины, ну и может для мужчины, которая любит шмотки, честно. Тут можно все развесить, все расставить и этим всем наслаждаться. А, окей, идемте в санузел, это будет последняя точка на, на сегодня, на сейчас. Я вам, что я вам рассказываю, показываю. А, санузел у нас находится прямо на входе, он никому не мешает, никто его не слушает. А, опять же, сразу покажу, расскажу. У нас там, где плитка, везде есть теплые полы обязательно. Плитка у нас тут на полу керамогранит под стиль тираться Стены у нас под мрамор. Ну, про стены я уже рассказывала про эту плитку, про полы нет. Это метровая плитка, она занимает ровно один квадратный метр по полу, то есть тысяча на тысяча. Так как у нас огромнейший санузел, тут можно делать пати, на самом деле, пенные пати. У нас все настолько не надо, у нас там еще 13 этажей снизу. А, сделали вот такой вот бокс. Сейчас я в него попытаюсь зайти. Видите, как открывание у нас идет? Такое на 3 четверти. А, вот такой вот. Вот такое вот. Вот такая вот душевая. Душевая у нас рова. Опять же, это был самый сложный санузел Стенка. Тут все вот так вот было настроено и перестроено. Еле справились, честно. А, тут установили, видите, с терморегуляторами систему Кроем. Это моя, наверное, самая любимая система, потому что она стоит недорого, а выглядит дорого. Ну и при этом еще и термо, то что сейчас модно. Снизу у нас трапик, обратите внимание. А, вот в этой стенке у нас все технические коммуникации. То есть тут вода сливы, канализация, вентиляция, все тут. Поэтому трафик как раз вот туда под уклоном уходит у нас в канализацию. С правой стороны также появился у нас бытовой шкаф. С... Это у нас сушилка и стиралка Bosch. А, Ивана у нас тут велеронбок, самая базовая модель, но при этом велерон, грубо говоря. Мы всегда их ставим, мы ставим и унитазы и эм, ванны. Системы мы все сантехнические ставим то есть смесители кроя. Но у меня кто-то спрашивал за инсталляции, инсталляция у нас тоже кроя или гибрид. Велерой мы не ставим. А, и а, наши большие зеркала мы делаем сами. Вы у меня там 15 раз спрашиваете, где вы заказываете, мне где не заказываем, мы их изготавливаем сами. А, эти зеркала любого размера под наши дизайны. А, что еще тут рассказать? Единственное, что могу показать, как мы обыграли ревизионный лючок. Да, и он, в принципе, не часто в использовании, он на магнитиках таких. Туда лазить раз в жизни надо. Но он обязательно должен быть в случае, если забьется канализация. А теперь в случае, если я его вытащила, не могу поставить. А, не могу. Окей. Okay. А, и... Вот такой вот декоративный шкаф. Из-за того, что э, у нас вот это снизу пошло тут куча коммуникаций на ванну, на раковины, пришлось э, сконструировать такой ящик, который плюс-минус хоть как-то скрывал этот низ. И вот эти наши 15 переходов каскад, да, то есть душа, тут, вот тут одни короба же Говорю, санузел был очень сложный, поэтому приходилось вот такое все придумать. А, по санузлу я рассказала. По квартире я рассказала, по метражу я рассказала. И даже по цене, мне кажется, я уже все сказала. В районе 40-45, так как это было год назад, я уже не помню. А, как бы все. А, я надеюсь на комментарии внизу этого видео. Обязательно поставить лайк, подписаться, перейти на мой инстаграм, подписаться. Потому что в инстаграме вы можете понять, как мы делаем ремонт. Вы можете видеть до, вы можете видеть после. В ютубе, конечно, вы видите финальную картинку. Ну, может когда там будем снимать все поэтапно, но пока только так. Um, все ребят спасибо что досмотрели до конца uh, опять же ставим лайки подписываемся терапыра тролли все всем пока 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 спасибо!